Так как делать на выходные нечего. Вот и походу я не стал брать газовую горелку. Взял одну штуку. Называется шмель 1. Вот если что, я буду его зажигать и им обогреваться. Я взял, конечно, газовый обогреватель с остатками газа. Шмель так, на аварийный случай. Короче, немного заблудился. В этот раз я уже пропеллера не забыл. Так что смогу подлететь, оглядеться и снять вид. Стоит. Теперь срочно за дровами валить сушиной. Скоро темно. Ну вот, место для костра готово. На этих бревнах будет гореть костер. Перекладина под котелок. Слушай, осталось только разжечь костер. Фух, приготовить ужин. Все, костер готов. Да, теперь надо набрать снега, растопить его, на нем приготовить кашу. Все, ставим готовиться наш снежок. На ужин тушенка. Как же без тушенки? Это просто обязательно. Вот такой рис на ужин.
20 минут варится с тушеночкой. Рис уже кипит вовсю. Ой, блин. Передвинуть в стороночку. Опа. Пойдет. Вылезший из сена, актер долго оправдывался перед накинувшимся на него режиссером. Я первый раз... Все, рис готов. А он, поскольку уехал на учебу в Ленинград, он остался в живых, его не тронут. И второй раз цеха, потом в конце концов, поскольку кадры-то по поводу Ништяк. гор исполкома. Ощутимо похолодало. В принципе, как всегда. Просушка вещей перед костром. У нас засыхает. Жгу так называемую мини-надью. Она будет гореть часа 2-3 как минимум, а может даже и 4. Сильный ветер, сосны шатает. А сосны-то огромные. Надеюсь, они не рухнут. Примус пока не зажигал. Обогреваюсь. Обогреватель он опять. В баллоне осталось очень мало газа. Наверное, где-то вот так на донышке. Ну, может быть, мне на сегодня хватит. Завтра с утра буду готовить на примусе. Костер не буду, наверное, разводить. Он заправлен. Целый бак бензина. Сейчас посмотрю материал, который отснял. Секшн камера с основной камерой. Наверное, лягу спать. Сейчас упало дерево в 30 метрах от меня с огромным грохотом. Я знаю, в принципе, я мимо него проходил, оно под наклоном и сухое. Сейчас сильный ветер, оно рухнуло. Немного стрёмно. Тут на меня не упало ничего, но я посмотрел. Вроде опасных деревьев нету. Но ветер сильный. Там хрен его знает. Будем надеяться на лучшее. Что лесные духи не дадут мне в обиду. Наверное, слышно, как снег бьет по палатке. В этот раз я взял с собой плед. Вот я его постелил в спальник. Сначала заложу в плед, потом закрываюсь спальником. Что могу сказать, очень тепло было спать. Пару раз просыпался попить горячего чайку. А так отлично. А спальник у меня экстремальный, у него плюс 5. Так что я считаю, это хороший результат. Что, приступаем к разжиганию примуса. Так. Стравливаем топливо для прогрева.
Отлично. Так. Поджигаем. Все, примус греется. Когда имеешь дело с примусом, руки всегда черные, как от починки мотоцикла. А, блин, примус. Зато потом, когда он прогреется, он совсем не будет коптить, будет работать тише, чем газовая горелочка. Люкс. Обалденно. Нашему примусу не страшен любой мороз. Этот примус отличная штука. О, вода уже кипит. И обогревает палатку мощно. И закипает все быстро. И надежность. Ну, можно и сгореть. Ха-ха-ха. Убавим. И будет работать на отопление. Вообще супер штука. Греется, но не очень сильно. Вот здесь он нагрелся, а снизу вот холодный. Я, в принципе, доволен. Он может работать долго и обогревать помещение. Жар он дает. Ах ты вообще, блин, кошмар. Мощная штука. Теперь он будет со мной в зимних походах постоянно.